С добрым утром, уже прибыли. Уже здесь. 5:32. Сразу расскажу то, что не говорила в поезде, потому что сидит. Что? Короче, во-первых, ты разговаривала. Это я слышал. А что ты слышал? Какое-то одно слово, что-то про Ни одно... союз. Да, и ни одно слово, это целая 4. что-то партия должна быть такая, как в Союзе, что-то такое. Вот это я точно запомнил, А да. почему? И причем голосом бодрым таким, знаешь? Не знаю. Вот это я слышал. Ты Да. прям слышал, как сам говорил? Да, я после этого момента проснулся, а потом пошел в туалет. Да, я думал, ты не слышала. Слышала. Ну так невозможно, я проснулась от этой фразы. И не Вот. только это. Эй, А что еще? ты очень сильно храпел. Ну ничего. И в какой-то момент та истеричка, она еще и приговаривала Ну, и в то что? время, как ты храпел. Ну, И маты были, да ты что? Вот это но сама с собой, потому что все спали. да. А я делала вид, что спала, потому что я бы тогда ей не знаю, что сделала. Понятно. Ну хорошо, ну бывает.